Здравствуйте! Вы на канале Ирины Воловик. Вот это мята, а это мятный чай. Он заварился уже, такой светленький получается. Очень ароматный. Мята имеет приятный запах и приятный вкус. А польза мятного чая неоспорима. И в чем же, собственно говоря, конкретно его польза? Мятный чай улучшает сон и помогает справиться со стрессом. Листья мяты содержат ментол, он и есть успокоительное средство. Теплый мятный чай способствует расслаблению тела и ума. А холодный мятный чай, особенно сейчас, в такую жару, прекрасно утоляет жажду. Он хорошо помогает при изжоге и расстройстве желудка, способен снимать спазмы кишечника и желчного пузыря, облегчает головную боль, снижает артериальное давление, устраняет неприятный запах изо рта. Именно поэтому мята входит в состав многих зубных паст, ополаскивателей для полости рта, жевательных резинок. Чай с мятой и ромашкой помогает при менструальных болях, расслабляя мышцы живота. Опять же, благодаря ментолу мятный чай помогает избавиться от кашля и от боли в горле. Он укрепляет иммунную систему, снижает аппетит, а значит может способствовать похудению. А еще мятный чай позитивно воздействует на память и скорость реакции, улучшает концентрацию и внимание. Как же приготовить этот чудесный оздоровительный чай? Делается это совсем просто. Берем веточки свежей мяты в объеме примерно столовая ложка. Если лист мяты у вас сухой, куплен в аптеке, например, то берете половину столовой ложки на 1 чашку чая и заливаем кипятком. Настаивать не более 5 минут, затем процедить или просто удалить веточки из чая. Чай готов. И в день принимать не более 2-3 чашек такого чая. Не переусердствуйте, иначе мята дает обратное действие, возбуждает. И заваривать большее количество, чем 1 столовую ложку, тоже не следует. Противопоказаний у такого чая немного, но они все же есть. Это аллергия на мяту, нельзя беременным и кормящим женщинам, людям, у которых гипотония, варикоз и дети до 5 лет. Ну вот, чай заварился. Пить его следует либо утром натощак, или за 30 минут до обеда. Очень хорошо его принять за 30 минут до отхода ко сну, так как он хорошо расслабляет, успокаивает, способствует быстрому засыпанию и крепкому сну в течение всей ночи. Вот такой замечательный мятный чай. Желаю всем крепкого здоровья, до новых встреч!